Стихи в честь великого светильника и учителя церкви Златоуста. О море словесное неизмеримое, Писаний безмерный простор обнимающее, и ныне дошедшее до самой глуби псалмов, ты все наполняешь до самого дна, и сокровенные от ока места видными делаешь во глубинах, и светлым словом сокрытые освещаешь перлы. Буду же пить я, о море, сладкие воды твои. Жаждешь ли, жажда не стихнет горящего страстью к писаниям твоим.